Ну, пишите да. или вы uh, видео в да. а, вы организатор сегодняшней акции, да? А чему вот, выникла вы такая идея? <плодисменты> ну, я раз, Лису, я, Лысак Олег Александрович, раз, работодатель улицы, хай, хай, и не мы организатор работодателей Черкасской области в Сегодня мы решили провести такую акцию, потому что реально просто достала. Достала коррупция, достало воровство. У нас в Черкасах бюджет Нет, сотни миллионов люди, гривен в месяц. В год. Прием. Вот этот бюджет просто этот уже другой, раз, После того, как прошла революция, ничего же не это изменилось. Мне больно смотреть на, на, на эти, фотографии вот этих вот, вот и парней, и девчонок с небесной сотни, которые не погибли за наше лучшее будущее. будущее. А мы сейчас мы смотрим, к власти пришли те же Адарычи, те же там... Те же прокуроры у власти, которые сейчас покрывают преступления. И нам очень хотелось, чтобы какие-то изменения У нас это уже вторая акция. Третью акцию мы планируем проводить в Киеве. В прошлую акцию у нас мы только местное телевидение. Показали, прокуратура вроде бы вроде бы так рьяно взялась за все расследовать. Но прошла неделя и буквально все это все забыли. Вот. Сегодня мы пригласили все украинские каналы. Вот. И следующая наша акция будет в Киеве. Мы просто хотим лучшего будущего для наших детей. Чтобы Влада прекратила грабить своих жителей. И вы решили, это это у вас такой лозунг, а, чему покрываются злочины Одарича и его команды. А, что это самые за злочины Никто их покрывает, не могли бы сказать? Значит, мог бы. На сегодняшний день городские власти делают, организовывают рейдерские захваты земли. Вот буквально каждый пятницу у нас предприниматель есть, глава, член нашей организации. У него павильон 5 часов утра еще в темное время ночи значит, приехали машины, забрали его павильон, в котором товара на 100 тысяч гривен увезли в неизвестном направлении и сразу же на его место установили другой павильон. И на сегодняшний день предприниматель ходит по прокуратурам, подает заявление, заявление в него не берут, хотя в течение 24 часов должны открыть Прокуратура покрывает это преступление. И таких преступлений у нас просто масса. Вот Светлана Васильевна, которая сейчас выступает, значит, 5 лет назад городские власти забрали имущество 145 тысяч, подтверждено экспертизой прокуратуры. И прокуратура уже пять лет открывает все эти, все эти злочины. И даже уголовное дело не хотели открывать. Начала, как мы выступили по телевидению, как ездили в Киев с митингами. Звонила лично Юлия Владимировна Тимошенко, она тогда премьер-министром была. И только после этого открыли уголовное дело. Открыли, значит, по статье превышения, превышения власти. Но прошло пять лет, и сейчас эту статью потихонечку переквалифицировали на службовую И всех фигурантов подвели под ну, все как у нас было. И товар О, на 145 тысяч предпринимателей до сих пор не вернулся. Вот против этого, и не только этого, против Один всех государство, преступлений, государство, которые делает наша власть, мы пустуем. Потому что реально просто достали. Эти люди сюда вышли не от того, что у них область, хорошая жизнь, а от того, что нет рабочих мест. И даже те маленькие рабочие места, которые есть, они уничтожаются уничтожаются в интересах олигархов. Для того, чтобы сюда заходили там киевские кишени, киевские сельпо и другие магазины. А наши люди, наши предприниматели остаются без работы. И что такое короткое питание? Вы будете балотоваться от Верховной Рады? Для Верховной Рады нет. То есть это не политическая акция? Это не политическая акция. Вы это не акция не не именно потому, что реально кто-то достало.